Звукоизоляция рассматривает комплекс мер, комплекс работ, связанных вот именно с понижением уровня звука от соседей и, соответственно, к ним. Делаем несколько этапов. Звукоизоляция стен, звукоизоляция межкомнатных перегородок и звукоизоляция потолков. Все это разбито поэтапно. Первый этап — заложена фальш-стена, заложена минеральная вата 50-й толщины. Дальше выставляем каркас, используем базовую каркасную систему с двумя слоями звукоизоляционного гипсокартона. Базовая система используется и в перегородках, и на потолок. На данный объект время заложено порядка 30 рабочих дней, пока идем в графике.